Трам, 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 трам. Трам, трам, трам. Егор, смотри, что у нас стало. Мягко говоря. Смотри, что с Ивой стало. Смотри, что с этим. У нас просто тут заросли. Мягко говоря. Ну, вот сейчас я отойду. Вот с этого ракурса. Туалет не видно даже. Тут вот огород тут был. Ну, как был, так и был. Вот он, туалетик. Вот просто взяла и отломила все и вся. Вот. Был лаивал, и теперь нет. Мне интересна твоя реакция, Егор. Как хорошо, что я у тебя спрятался. Тут пройти, не проехать. Вот Wi-Fi. Туалет чуть не снесло вообще. Тут вот туда даже страшно идти. Тут заросли, мягко говоря, опять же. Ну что?